Вот я подумал, мне рассказывали про женщину, которая решила, вот все, она верующая, прочее, в черное только одевалась, ходила в храм, каялась за все свои грехи. И ей же батюшка говорит: сестра, ну ты как бы улыбнись хоть иногда, на тебя страшно смотреть, люди переживают. И потом у нее онкология пошла. И вот я думал об этом феномене, почему это может произойти. А потом я понял. Вот смотрите, из чего исходит православие? Какой главный грех в православии? Мы все, так вот, очень важный момент. Если мы все грешники и остаемся грешниками, и это никогда не изменить, то тогда бесполезна любая наша деятельность. А если у нас есть тенденция к греху, которую мы должны постоянно преодолевать, то вроде бы то же самое, но совершенно другой аспект. Так вот, один главный грех, если сказать по православию, это гордыня. Согласны? Почему? Ангел возгордился и стал дьяволом. Возгордился — это почувствовал свое превосходство над другими. Логично? Логично. Так вот, если поверхностно пытаться преодолеть какую-то проблему, то мы будем решать из крайности, кидаясь в крайность. Если по сути, то решение этой проблемы будет принципиально другим. Так вот, если поверхностно судить то, что сказано в Библии, пытаться понять, то если главный грех – это, сказать, превосходство, ангел возгордился и стал дьяволом, то совершенно логично, для того, чтобы преодолеть превосходство, нужно себя унизить. Логично? И значит тогда главная идея как? Признавать себя грешным, скорбеть о своих грехах, унижать себя, сказать, отрешаться, сказать, отказываться от многого и так далее. И вот это скорбение о своих грехах, это самоунижение может позволить преодолеть главный грех. Это логично или нет? А теперь смотрите, что получается. Когда любовь уходит, то возникают две противоположности. Всегда. Любовь распадается на две противоположности. Как только мы берем одну противоположность, любовь уходит. Так вот, я, сказать, в первых еще исследованиях видел, что когда человек чему-то поклоняется, потом он начинает это ненавидеть. Закон. Если вы безумно поклоняетесь любимому человеку, потом вы будете ненавидеть, потому что он обидел, изменил и так далее. То есть поклонение и возвышение всегда тесно связаны. Когда мы презираем, осуждаем любимого человека, это результат нашего поклонения, так сказать, ему. Так вот, что получается? Ощущение превосходства над всеми и ощущение униженности перед всеми – это две стороны одной медали. И они любовь исключают. Тогда себе зададим вопрос, каким образом дьявол возгордился? Почему он возгордился? Так вот, что такое дьявол возгордился? Это означает, что у него пошло ощущение превосходства, он умнее, сильнее. Люцифер, утренний, сияющий, самая сильная энергия. То есть, когда энергетика важнее любви, он утрачивает любовь, у него ощущение значимости своей энергии, своего превосходства, и он тогда возгордился. Все, любовь утрачена окончательно. Значит, главная причина того, что дьявол возгордился, это есть утрата единства с Богом. Это есть ослабление устремления к Творцу. Значит, для того, чтобы преодолеть гордыню, что нужно делать? Нужно увеличивать любовь и устремление к Творцу, а не унижать себя. А если мы попытаемся преодолеть грех гордыни через самоунижение, у нас будет гордыня вылезать все равно, со всех щелей, что у многих и происходило. Вот он унижает себя, топчет, а у него все равно идет ощущение, а я вот топчу себя, и я в этом плане лучше всех. Многие об этом и святые говорили, и монахи. А потому что здесь как раз идет попытка понять то, что говорил Христос, и то, что сказано в Библии, чисто по форме. Если мы пытаемся по форме познать какой-то процесс, мы всегда будем ошибаться. Форма никогда не бывает истинной, потому что форма – это часть. А содержание – это тонкий план. Содержание – это целое. И вот это целое соединяется со всей Вселенной. Поэтому, если мы хотим познать, сказать, какой-то процесс, понять, что происходит, и найти выход, и поставить себе цель, мы должны не цепляться за внешние какие-то аспекты, мы должны выйти на содержание. Содержанием всей Вселенной является любовь. Значит, если мы хотим познать универсальный алгоритм познания Вселенной, это чувство любви.
И именно на него мы должны ориентироваться. И значит, наша гордыня и чувство превосходства – это есть недостаток любви. И бороться с ним нужно через устремление повышенное к Творцу, через увеличение любви в душе. А если мы начинаем себя унижать, то у нас идет автоматически тут же рядом гордыня, что вот мы унижаемся больше всех остальных, и значит мы уже чем-то лучше.